сигнализация у него почему-то. О, все. Да, только с разгона заехал, а так бесполезно что-то. Да, с разгона, да. Все, я пошел тоже. После канавы подсели, но машина Макса борется верой и правдой. Семен Семенович и во вторую колею съехал, все, походу. Ехал во вторую, да? Походу это Так, конец. сейчас я назад буду ехать тогда, пытаться. Да, тебе надо выскакивать задним колесом из нее. Как ты говорил, руль прямо, вторую пониженную. Тебя в нее сносит, да? Вот это борьба. Ой, я выскочил.